я думаю, вы опять-таки... Боже, она опять поменяла своего персонажа. Ну что, не могу определиться. И я надеюсь, это конечный вариант. И думаю, посмотрев на мою голову, на мой скин, все вспомнили приложение под названием Duolingo. И по названию ролика, и, возможно, по обложке, если она, конечно, такая Duolingo, то мы сегодня будем обучаться в Duolingo. Поэтому заваривайте чаек. Если хотите, обучайтесь со мной. Ну, а мы поехали. Да, и, кстати, подпишитесь на канал. И еще, на экране моего персонажа Гачи будет не показывать, потому что я не знаю, как его поставить. Ну, и еще потому что, мне кажется, это бы немного мешало. Ну, ладно, поехали. Я недавно проходила Duolingo сегодня. И, к сожалению, по вот этой вот аватарочке, я думаю, вы поняли, что Duolingo вроде бы хочет завершить проект. Но есть теория, что они просто хотят обновить сову, а не само приложение. Поэтому я надеюсь, что это самое, что нас... Короче, что они просто хотят обновить сову. Они... Ой. Не могу говорить. Продолжить. Милк. У меня тут легкотня стоит. Потому что я начала с нуля из-за того, что потом я когда начала на своем уровне проходить, то я поняла, что это я еще не проходила. И поэтому, да. Так. Как-то... Милк. Надо написать. Сейчас, милк. Кофе and... кофе и ти... Вот, так. No, thank you. Так, no, thank you. Здравствуй. Здравствуй, Дуа. Кстати, знаете, как я раньше думала? Я раньше писала вот так. Hello. А не вот так. Yes, thank you. Так. Ой, я правильно ответила. Просто я случайно на А нажала. Я хотела на С. Поэтому я что-то прошла. Нет, спасибо, но... Please. Так. Кофе. Организовала кофе на английском. Так, пишется. Так, да или нет? Yes or no? Tea and coffee. And... Молоко, milk. Yes or no? Yes. Coffee or tea? Кофе, легко. Давайте исправим ошибочки. Yes, thank you. Тесс. Я же написала Тесс, а не ес. Опять мне что-то с буквой не так. У вас уши не устали? Нет, не устали. Я испугалась. Думала, у меня запись не идет. Все, фух. Вас и другой, чтобы получить новый опыт. Блин, я бы с удовольствием, но, к сожалению, у меня нету никого, я не знаю. Так, поэтому давайте... Bread. Ага. Это bread? Bread. Это хлеб? Я думала просто масло. Salt. Просто... No. Butter. Да, точно бутер. Бутер. Butter. Это... Как? Butter. Масло? Salt. Coffee. No. Так. Goodbye. В смысле? В смысле? Ребят,
Подождите, тут написано да, до свидания, goodbye. Какой butter? До свидания на английском масло, да? Что-то не поняла даже. До свидания. Goodbye. Goodbye. Во. Кажется, они залагали и заново мне этот вопрос дали. Ой, саль. Так. Год. Goodbye. Так же, да, фух. Butter. Ой, не Butter. butter. Bread. Этот сальт. Соль, пожалуйста. So please. Please. Butter. До свидания. Goodbye. Масло, пожалуйста. Please. Ой, Please. butter, please. Please. Salt and масло. Butter. И, ну, а на этом, я думаю, все. Извините, что видео вышло таким коротким. Ну, а всем пока. С вами была Фигня. Или Фигня. В общем, всем покесик.